Вы когда-нибудь задумывались, почему мы произносим определенные фразы автоматически, даже не осознавая их смысла? Например, почему на чихание мы отвечаем «будь здоров». Это кажется безобидной традицией, но на самом деле за ней скрывается гораздо больше, чем вы можете даже себе представить. Сегодня я расскажу вам о происхождении этой фразы, о ее скрытых значениях и почему многие считают, что произносить ее нежелательно. Итак, вы готовы узнать правду, которая может изменить ваш взгляд на простые слова? Тогда не забудьте поставить лайк прямо сейчас, ведь эта история обещает быть не только захватывающей, но и действительно полезной. А в конце видео я поделюсь с вами мощной аффирмацией, которая привлечет здоровье и благополучие в вашу жизнь. Напишите ее обязательно в комментариях, чтобы усилить ее действие. Итак, давайте начнем с самого начала. Представьте, что мы отправляемся с вами в далекое прошлое, когда люди жили в гармонии с природой, но в постоянном страхе перед неизвестным. В те времена любое отклонение от привычного, даже обычное чихание, могло быть воспринято как знак чего-то сверхъестественного. Люди знали, что чихание – это не просто физиологическая реакция, а портал, через который злые духи могут проникнуть в тело. Отсюда и появилась традиция защищать чихающего с помощью магических слов. Но почему именно «будь здоров»? Давайте разбираться. Прежде чем углубляться в эту удивительную тему, давайте немного представим, каким был мир, когда каждое слово воспринималось как магическое заклинание. Когда люди верили, что произнесенное вслух обладает колоссальной силой, каждое слово было не просто звуком, а настоящей энергией, которая могла изменить ход событий. Слова исцеляли, защищали или наоборот причиняли вред. Именно поэтому наши предки так трепетно относились к тому, что и как они говорили. Фраза «будь здоров» не исключение. Ее происхождение уходит корнями в те времена, когда люди пытались защитить себя и своих близких от злых сил. Когда кто-то чихал, это воспринималось как открытие некоего портала, через который духи или недоброжелательная энергия могли проникнуть в человека. Считалось, что в момент чихания душа на миг покидает тело, оставляя его уязвимым. Именно поэтому «будь здоров» произносилось как своего рода оберег, закрывающий этот портал и возвращающий человека в безопасное состояние. Однако за этой, казалось бы, благородной традицией скрывается важный нюанс. Представьте, что каждый раз, желая здоровья, вы акцентируете внимание на его возможной нехватке. Это звучит парадоксально, но по старинным поверьям проговаривание проблемы усиливает ее присутствие. Таким образом, вместо того, чтобы укрепить здоровье человека, вы могли наоборот непреднамеренно ослабить его. Вроде бы и произносите слова заботы, а в действительности создаете ненужный фокус на возможных болезнях. Интересно, что не во всех культурах эта фраза вообще существовала. Например, в Древнем Китае чихание считалось ничем иным, как естественным способом очищения организма. Китайцы верили, что через чихание человек избавляется от накопленного негатива и даже избыточной энергии. Это был процесс, в который вмешиваться словами считалось абсолютно ненужным. Они наблюдали за этим явлением молча, видя в нем обновление внутреннего состояния человека. Такой подход был совершенно противоположным западным традициям, но не менее значимым в своей мудрости. Если задуматься, то в этом есть глубокий смысл. Зачем напоминать человеку о его здоровье, особенно если оно хорошее? Ведь даже такое безобидное замечание может вызвать подсознательный вопрос: а может со мной что-то не так? Наше подсознание работает удивительным образом, запоминая все, что мы произносим или слышим. Каждое слово, обращенное к нам, оставляет отпечаток в сознании, формируя наше восприятие мира и самих себя. Так стоит ли подвергать других риску лишнего беспокойства только ради традиции?
Сегодня все больше осознанных людей отказываются от привычной фразы «будь здоров». И дело тут не в отсутствии вежливости или заботы, а в желании говорить то, что действительно приносит пользу и радость. Вместо того, чтобы фокусироваться на возможных проблемах, они предпочитают использовать слова, которые вдохновляют, поднимают настроение и создают позитивную атмосферу. Например, вместо стандартного пожелания здоровья можно сказать «ты сегодня отлично выглядишь» или «пусть у тебя сегодня будет прекрасный день». Такие фразы не только дарят вам улыбку, но и несут в себе никаких скрытых намеков. Это может показаться мелочью, но такие изменения в речи способны сделать мир немного лучше. Вы удивитесь, как много энергии мы передаем через слова и как сильно они влияют на окружающих. Это действительно магия, по которой мы можем использовать каждый день. Главное осознать эту силу и применять ее с добрыми намерениями. А как вы считаете, стоит ли продолжать произносить «будь здоров» или лучше заменить эту фразу на что-то более вдохновляющее? Напишите в комментариях свое мнение. Если вы все еще автоматически произносите «будь здоров», когда кто-то рядом с вами чихает, не стоит винить себя. Эта привычка укоренилась в нас с самого детства. Мы впитали ее, даже не задумываясь, что за этими словами стоит. Это часть культурного кода, который передается из поколения в поколение почти на автомате. Но в современном мире, где мы все чаще задумываемся о значении слов, их влияние на нас и окружающих становится все более очевидно. Привычные фразы требуют осознания. Вопрос, который встает перед каждым из нас, звучит просто, но глубоко. Стоит ли продолжать эту традицию? Задумайтесь, как часто мы произносим слова, даже не придавая им значения. Мы общаемся на автопилоте, реагируя на события шаблонными образами. Чихание – будь здоров. Простое действие, за которым почти не стоит осмысленности. Мы редко задумываемся, как звучат наши слова для того, к кому они обращены и что они вообще означают. Но слова – это не просто звуки, это вибрации, которые мы запускаем в окружающее пространство. Каждый наш выдох, каждое произнесенное слово несет с собой энергию, способную как создать что-то новое, так и разрушить. Когда мы говорим «будь здоров», фраза звучит как позитивное пожелание. Но что скрывается за этими словами? Подумайте, этот короткий посыл подразумевает, что здоровье человека уже под вопросом. Произнося это, вы невольно акцентируете внимание на проблеме, как бы намекая, что здоровье может быть чем-то шатким и легко утрачиваемым. А теперь представьте, как это воспринимается подсознанием. Даже если человек неосознанно, его разум улавливает этот сигнал, что-то со мной может быть не так. Это словно небольшое зерно сомнения, которое может укорениться, если его не осознавать. Кроме того, есть еще один важный момент, который скрыт за этой фразой. Она как будто перекладывает ответственность за здоровье на внешние силы. Вспомните, сколько раз в жизни вы слышали что-то вроде «лишь бы не болеть» или «как повезет» или «главное, чтобы здоровье было». Здоровье воспринимается как нечто, что нам даровано извне, но не подконтрольно. Однако в действительности здоровье – это отражение наших действий, мыслей, эмоций и образа жизни. Это не случайность и не дар судьбы. Это то, что мы создаем ежедневно через свои привычки, осознанные или неосознанные выборы. Здесь возникает логичный вопрос. Зачем напоминать человеку о его здоровье через слова, которые подразумевают риск его утраты? Разве не лучше перенаправить энергию в позитивное русло? Вы удивитесь, насколько сильным может быть влияние простых, добрых слов, если они сказаны осознанно. Вместо привычного «будь здоров» попробуйте улыбнуться и сказать более легкое и вдохновляющее «пусть все будет хорошо у тебя». Или «рад видеть тебя в таком хорошем настроении». Эти слова не несут в себе намека на болезни или слабость. Они просто поддерживают человека и поднимают ему настроение. Такие мелочи способны изменить ваше восприятие мира и общения. Каждое слово – это инструмент, с помощью которого мы создаем окружающую реальность. Стоит ли использовать его бездумно? Выбор всегда остается за нами. Какой эффект вы хотите производить на людей? Задумайтесь, какие слова могут либо вдохновить, либо наоборот усиливать напряжение. Так почему бы не выбирать те, которые вам дарят легкость, радость и тепло?
Если мы понимаем, что слова обладают силой, почему бы не начать использовать их осознанно? Каждый из нас хотя бы раз слышал о том, что сказанное слово может творить чудеса, вдохновлять, мотивировать или наоборот наносить вред. Но как часто мы действительно задумываемся, что каждое слово – это энергия, которая формирует мир вокруг нас? Признайтесь, многие из нас говорят что-то автоматически, не анализируя, что именно передают окружающим. А ведь в каждое сказанное слово заложен потенциал влияния, который может менять реальность, как нашу собственную, так и тех, кто нас слушает. Давайте посмотрим на привычную фразу «будь здоров». На первый взгляд она кажется безобидной, даже доброй. Но если копнуть чуть глубже, становится понятно, что такие слова не так уж нейтральны, как кажется. Подсознание человека улавливает скрытые смыслы, даже если сознание их не осознает. Когда кто-то слышит пожелание здоровья, это может звучать как напоминание о его хрупкости, о том, что здоровье – это нечто нестабильное, что может быть утрачено. Словно вы ненароком внушаете человеку мысль о возможной проблеме. Подумайте сами, действительно ли стоит заострять внимание на здоровье, особенно если с ним все в порядке. Многие из нас произносят «будь здоров» как акт заботы, но так ли эта фраза полезна на самом деле? Задумайтесь, что это выражение делает с восприятием того, кому оно адресовано. Вместо того, чтобы действительно поддерживать, оно заставляет подсознание работать в противоположном направлении, зацикливаясь на мысли, а вдруг что-то не так. Слова имеют силу, и сила эта направлена туда, куда направлено внимание. Таким образом, мы неосознанно программируем человека на то, чего хотели бы избежать. Так как же можно поддержать другого человека, особенно в такие моменты, как чихание? На самом деле все очень просто. Вместо фраз, которые несут в себе скрытый негативный подтекст, гораздо эффективнее использовать слова, способные вызвать положительные эмоции и вдохновить. Например, вы можете сказать: «Пусть день будет ярким и радостным», или «Ты сегодня выглядишь замечательно». Такие фразы звучат легко, приятно, они вызывают улыбку и дарят человеку хорошее настроение. Ведь позитивные эмоции работают на укрепление здоровья гораздо эффективнее любых словесных пожеланий. Когда мы обращаемся к человеку с искренними словами, которые несут радость, мы не только поддерживаем его, но и сами начинаем чувствовать прилив энергии. Это важный момент, ведь наше собственное состояние также отражается в том, что мы говорим. Каждая добрая фраза, сказанная с улыбкой, укрепляет нашу собственную энергетику, делает общение теплым и искренним. И напротив, привычка говорить автоматически, пустые слова может приводить к утрате сил, даже если мы этого даже и не осознаем. Еще один глубокий аспект, который делает важным пересмотр фразы «будь здоров». Когда мы желаем здоровья другому человеку, мы сами того не замечая, можем отдавать часть своей энергии. Особенно это опасно для тех, кто уже чувствует усталость или внутреннюю слабость. В такие моменты гораздо полезнее сохранить свой ресурс и направить его на восстановление. Вместо того, чтобы расходовать энергию, произнося привычные слова, которые к тому же могут нести сомнительный эффект, лучше научиться направлять ее внутрь себя. Но как это сделать? Начните с того, чтобы осознать свои слова и намерения. Перед тем, как что-то сказать, подумайте, что вы хотите передать человеку, как это повлияет на него. Важно не просто что-то сказать, а сделать это искренне, с душой, чтобы ваши слова несли только позитив. Например, можно заменить «будь здоров» и на «наслаждайся моментом» или «пусть этот день принесет тебе много хорошего». Такие слова уже заряжают не только окружающих, но и вас самих. Теперь, когда мы поняли истинный смысл фразы «будь здоров», самое время поговорить о том, как правильно выражать заботу о близких, чтобы не только поддерживать их, но и создавать теплую, искреннюю связь. Когда мы говорим привычные фразы, не задумываясь об их влиянии, но, однако, каждая фраза – это не просто слова, а мощный инструмент, который способен укреплять отношения или, наоборот, оставлять после себя пустоту.
Поэтому, если вы хотите что-то по-настоящему заботиться о своих близких, опирайтесь на 3 простых, но очень эффективных принципа: осознанность, забота и искренность. Все эти 3 принципа вместе создают основу для теплого душевного общения. Вы удивитесь, как быстро начнут меняться ваши отношения с окружающими, когда вы станете внимательнее относиться к своим словам и действиям. Чем больше вы вкладываете в общение настоящую душу, тем больше тепла и доброты возвращается к вам. А теперь, как мы и обещали, давайте перейдем к одной небольшой практике, которая поможет вам привлечь в свою жизнь здоровье, радость и внутренний покой. Мы хотим с вами поделиться аффирмацией, которая станет мощным инструментом для работы с собственной энергией. Прямо сейчас произнесите вслух: «Я благодарна за крепкое здоровье и изобилие энергии, которые наполняют мою жизнь каждый день». Почувствуйте, как каждая фраза отзывается внутри вас, как она становится частью вашего настроя. Эти слова вы можете повторять ежедневно, и вы заметите, как именно эти фразы помогают вам чувствовать себя намного лучше, сильнее и увереннее. Поэтому обязательно эти слова напишите в комментариях. Это не просто текст, это ваш первый шаг к внутреннему преобразованию. Еще раз: я благодарна за крепкое здоровье и изобилие энергии, которые наполняют мою жизнь каждый день. Когда вы делитесь такими словами, вы усиливаете их действия, а также вдохновляете других на то, чтобы изменить свое отношение к словам и начать использовать это во благо. Поделитесь этим видео с родными и с близкими, чтобы они тоже могли открыть для себя силу слов и их влияние на жизнь.